Есть правда, которую не любят слышать. Когда родители все делают за детей, дети разучиваются жить, а расплачиваются следующие поколения. Любовь — это не облегчать путь. Любовь — это готовить к жизни. Все, что достается бесплатно, не ценится и не держится. Если ты действительно любишь ребенка, ты учишь его зарабатывать, выбирать и отвечать. Это больно, это неудобно. Но именно так рождается человек. А теперь подумай, ты растишь потребителя или продолжение себя?